В городе Маринка в 30 километрах от Донецка, по-прежнему слышны залпы орудий, а на улицах уже не первый год стоят полуразрушенные дома. Однако сюда возвращаются местные жители, прожившие долгое время в качестве переселенцев в других городах. Дом семьи Зайцевых был разрушен градами. Шести комнат, осталось только две. Но пожилые люди все равно приняли решение вернуться домой. Вот это как окно, и вот это вот тут. Но он был, вот там за тем, сюда вскочил через шафенер, бо там намотало тряпки наши, и у, там его привалило. Так, приехали, что с собой привезли, то и кушали. Там же мне не давали. Чего решили вернуться? Не боитесь, ой, что опять что-нибудь Ой, вернуться. Уже, уже там, сейчас, правда, хоть люди там есть. А то ж скука. Выйду так на улицу, никого нету. Никого. А вы там в дачном поселке жили, да? Да, дач, дачный такой, Ну, в виде поселка, да, там это. У одних жили, а потом там сторож тоже сам в Киеве живет, а тут 10 дней дежурит. И он нам посоветовал, переходите до меня, бо тут тоже вот дымит. Так я до апреля месяца, вот это с Нового года до апреля месяца, я в его находы. Хоть бы что-нибудь мне, мне ничего не надо, а бы хоть жилье. Да, ну стараюсь, а что стараюсь, я вчера прошел все, говорю, этим погревшим, пока у нас нет ничего. Все. Есть, власти ничего не, помогли. Нет? нет. Нас на вас пока нет. Была не говорить, а бы стены были, мы крышу вам укрыли. А что да. ж у вас стены да, нету, все, нема. Ой, только не было, фотографировали. Да, поможем, поможем, поможем. Поможем, да. Есть, второй ни год, никто, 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 ничего. Не ни Два года уже.